находится связь на, на определенной волне и там идет отстрел, просто отстрел у них рубеж после того как кто-то переходит рубеж они начинают рубить, они начинают работать а вы подписываете поэтому где порубить где единое руководство Вы поставьте сюда пацаны совершенно не знали что делать просто не знали надо было встать на рубеж полить резье и стоять на месте а не бегать с камешками и с тремя щитами. Да, Понимаете? Дальше. Сегодня ставится просто можем, доклад. Сегодня ставится скринка. Одна скринка написана. Написано. Написано. Тих, Написано. Тих. На кошку, на похороны на человек. Тих. Приходят две таких морды и говорят, что надо делиться. Мы приходят к афганцам сюда, мы выскакиваем. И значит, мы их делим. На две части, на три. Первое. Помощь всем семьям. Определитесь. И это должно быть на законодательном уровне. Сегодня мы приняли закон. Сегодня приняли закон и помощь всем погибшим. Помощь семьям да, погибшего. Это тоже официально. Теперь держава, да, да, миллионеры есть в любой фракции. И удар не исключение. Поставьте вопрос. Семьям погибшим должна быть оказана пенсия. У некоторых есть дети. Бесплатное обучение. Возьмите санитарно курортное Возьмите этот блок вопросов. Погибли дети. Возьмите. Это тема вообще. То есть стоят скрынки. Возьмите. Скрынки не решат вообще проблемы. Системный подход. Понимаете? Второе. Еще раз говорю. Янукович власть. Я об этом уже говорил три месяца назад. Не отдаст. Он вор. Он боюга. У него руки в крови. Идет затягивание процесса. Сегодня подтянули морскую пехоту. Слава Богу, что переговорили. 50 часов, 50 человек отошло. То есть они двигаются. Они координируют свои действия. Сегодня держали периметр, чтобы отошел в Берку на свои, по домам. Дальше. Сюда приводят Берку полковника и три человека, а там еще несут раненых. Сенченко, крымский депутат, берет и выводит их туда. Отдает. А надо было что? Менять, держать, оказывать медицинскую помощь, кофе и судить. Они взяты в плен. Они не пришли, не подняли руки. Это тот по пятому телевидению, который показывал Гайд. Я привезу это в Крым, Он стоял здесь. Полковник. Первое. Полковника на баррикаду. Верно, предупреждаем. Один выстрел в эту сторону. Выстрел. Слаб быстро, хлоп, отвечать адекватно. 37 человек вывозили, советовался кто-то с людьми. Что с этим автобусом стало? Его вот так вот переворошили, побили стекла, Порошенко, все выскочили. Депутаты прячутся, это что, правильно? Выйдите сюда, приведите 37 человек. Что с ними делать? Они герои Украины. Не дайте им героя Украины. Вы а они с народом? передевать в роду, носить резину, убирать палубу, делать здесь работу. Здесь они с народом. Кто давал дальше следствие, кто давал приказ, кто выполнял, что делали и так далее. Когда Беркут забивал людей, вы, вот так вот щитами делали. Так? Вы вот так вот счетами делали, делал. Сейчас что делает ВВ? Их переоденут, оденут в форму. психолог поработает три дня, даст ага, и они будут работать. И они запомнят, что их туда лежали, так им так скажут психолог, и они будут стрелять. А не вас, не меня. Вот такая думка у меня. Это я все сказал, немножко но наболела, так и все. А еще раз говорю, если так попозже, просто выходи к людям и общайся. То, что, что ты нашел себе мужество сегодня витр. там выйти с принципа, честь тебе и хвала. Не каждый бы смог. Мы видели, где был Ефремюк сейчас, да. как зайчик убежал. Да. Мы видели, где был свободный тоже. Нет. То, что ты нашел мужество, не не как человек, нормально явление. Нормально. Делаешь ошибку, отправь. Советую все сразу. Люди тебя поддерживают. Люди понимают и чего, понимаешь? Здесь не быть. Здесь люди стоят. И стоят из-за тебя, и за меня, из-за своих детей стоят. Если он поделит свои кто его поддерживает, то будет плохо. Я просто почуй, Виталик, свое предназначение. Слава! Предназначение здоровье, Постав, Слава! Поставь, поставь. И дай высокое место. Свои амбиции поставь. Поставь людей на первое место. И все получится. Все получится и говорят, что ты не бог. Обиды нет, самое главное. Ты знаешь, это... не Я не всегда... не не думал, что Я всегда думаю, что говорю. Люди все. говорят, что ты не бог. Это самое главное. Работал все своими руками. Вот это самое главное. Если самое главное, ему не верить, то кому, блядь? Брони жилет, пацанов нет про жилет. Дайте бинокль. Бронежилет отдайте. Ситуация непонятная, что это не такая сейчас. Мы не успокаиваемся, мы с ним бронежилетом сидим, что потому что мы делаем тренировку. тишина, тишина это в в В медведь с медведем. Я через него передам. Хорошо. Без обид. Ты знаешь, Там. я всегда говорю, Физер что тебе. Вот я так. тебя уважаю как спортсмена, как ты человека. Надо тебя уважать как политика. Заслужи у людей. Они люди. Они вы люди хотят, покрыт, пыль, под шу... чтобы их поджили. Чтобы их Ты понимаешь, мч. сколько людей полегло? Это трупы несут. Но это просто не представляешь. Я, я, я не представляю, что это. Слава